Всем привет! И сегодня мы на кухне и мы готовим кексы в микроволновке. Для этого нам нужно 2 столовых ложки какао, 4 столовых ложки сахара, 4 столовых ложки муки, 3 столовых ложки молока, 1 яйцо, натертый шоколад и 25 грамм сливочного масла растопленного. Берем миску и это будем все смешивать. Смешиваем муку, сахар и какао. И все это перемешиваем. Дальше выливаем растопленное масло и перемешиваем. Затем выливаем молоко и яйцо и перемешиваем. Вот такое тесто у нас получается. Теперь берем и перелаживаем это в чашку. И посыпаем натертым шоколадом. И ставим все это в микроволновку на 3 минуты. И ждем. Вот 2 минуты осталось. Осталась 1 минута. Сейчас проверим. Наш кекс поднялся, и значит, что он готов. Достаем его. И вот что у нас получилось. Вот такой вот шоколадный кекс.